Как быть, если забыли про камин на этапе строительства, то решение есть. Покупаем все детальки. Делаем отверстие в стене на нужной высоте. Вставляем туда вот такой металлический узел прохода, который будет теплоизолирован. В нем сэндвич, который тоже изолирован. И все это поднимает на нужную высоту по аналогии вот с этой конструкцией. И с помощью монтажной площадки профили крепится к стене. Шириной 100, высотой 200. Спиливаем. Вуаля! Ваш дом с камином.